массовой амнистии нелегалов не будет, так нам говорят. Но зачем тогда Белый дом запускает Work Program, который позволяет нелегалам остаться, только теперь по поручительству от работодателя? Это не реформа, это обман, и Мага-база это чувствует. В Лос-Анджелесе Карен Басс в открытую выступает против ICE и защищает общественные пространства для всех, включая членов MS-13. А в Нью-Йорке кандидат в мэры Захран Мамдани, ставший гражданином лишь в 2018 году, на День независимости пишет, что ему стыдно за Америку, а не за Уганду, откуда он родом. И все это под прикрытием прогрессивной риторики, но с реальной поддержкой миллионеров и левых элит. Мамдани не одиночка, это проект. Он здесь, чтобы разрушить систему изнутри, уничтожить ICE, стереть границы и переписать историю. Теперь вы не только смотрите нас, но и можете слушать в машине, по пути в офис или домой. Подкаст Two Cats US Political News доступен на iTunes, Spotify и других платформах. Открой для себя голос свободной Америки, там, где вам удобно. И если этот голос вам важен, поддержите нас донатом. Мы не государство, мы — это вы. Ссылки на поддержку в описании выпуска. Несмотря на быструю реакцию и последовавшее заявление президента Трампа и министра сельского хозяйства Роллинс, что никакой амнистии нелегальным мигрантам не будет, многие в Мага-базе не спешат праздновать победу. Дело в том, что администрация в тот же самый момент анонсировала Work Program, программу, которая позволит фермерам и, вероятно, ательерам, а также крупным застройщикам взять на себя ответственность за определенных нелегалов, не нарушая формально запрета на амнистию. Детали этой программы пока не озвучены, но уже вызвали критику со стороны, например, Чарли Кирка, который заявил в своем подкасте на Rumble: есть большая попытка двусторонней сделки по амнистии. Если вы хотите разрушить нашу коалицию, введите амнистию. Он назвал предложение подловатым компромиссом, которое может подорвать доверие мага-избирателей. Кирк и другие утверждают, что обещание о помощи фермерам и гостиничному бизнесу — это не что иное, как ребрендинг амнистии, замаскированный под экономические нужды. С одной стороны, да, большинство американцев действительно не готовы брать на себя тяжелый низкооплачиваемый труд. Исследования USDA и Университета Джорджии демонстрируют, что после ужесточения трудовых законов штата Джорджия HB 87 в 2011 году фермеры столкнулись с дефицитом тысяч рабочих мест и потеряли урожая на $140 миллионов. Американцы могут работать на таких должностях, но не хотят. Условия тяжелые, низкая заработная плата, физический труд, сезонность. Это подтверждают опросы и практические примеры отраслевой нехватки рабочей силы. Кто же нажимает на эту тему? Аграрные, гостиничные лоббисты, бизнес-ассоциации, крупный строительный бизнес настаивают на легализации нелегалов как на пути к экономической стабильности. Они продвигают программы вроде ускоренного H2A или Work Program, о которых говорил Трамп и Роллинс. Фермеры смогут верифицировать проверенных работников, не прибегая напрямую к амнистии. Но внутри Мага возникает раскол. Трамп заявил, что изменения близки, и фермеры любят своих нелегалов, которые работают по 10-25 лет, но при этом хочет продолжать депортации преступников. Это вызвало яростную критику ядра Мага, которые предупреждают о маскированной амнистии. Почему Трамп подписался на этот обман Мага-ядра? Ответ прост. Экономические проблемы весомого характера. Экономическая реальность такова, что реальное влияние на фермеров уже ощутимо. Отсутствие работников увеличивает цены, рушит цепочки поставок, провоцирует инфляцию и риски продовольственной безопасности. Политическое равновесие. Трамп пытается угодить аграрному бизнесу. Это сектор его поддержки, но при этом не хочет терять базу, требующую жесткой иммиграционной политики. Несмотря на жесткие заявления президента Трампа о нулевой амнистии, на деле Белый дом движется к компромиссной схеме. Нелегальные мигранты смогут продолжить работу на фермах, в гостиницах и на стройках при условии, что за них поручаются работодатели. Формально это не амнистия, но по сути обходной путь легализации, который уже вызвал тревогу в мага-среде. Тактический ход. Публично Трамп заявляет о масс-депортациях, но на деле поддерживает режим поддержки для хороших нелегалов через employee vouching, минуя термин амнистия. Почти 40% всех сельхозработников США нелегалы. Без них сектор реально, буквально встанет. Трамп это понимает. На публике он обещает депортации, а за кулисами обсуждает новую программу, позволяющую
позволяющую работодателям закреплять нелегала за собой как ресурс. Это попытка усидеть на двух стульях, не потерять поддержку бизнеса и одновременно сохранить доверие мага-ядра. Но вопрос остается, сколько еще американцев будут терпеть такую ложь от крупного капитала, который десятилетиями называл своих сограждан ленивыми, лишь бы платить копейки и не менять условия труда. Внутри самой мага-коалиции произошло резкое обострение. Сенатор Эрик Шмидт и министр сельского хозяйства Брук Роллинс были вынуждены заявить в открытую: амнистии не будет. Роллинс написала на X: амнистии не будет, массовые депортации продолжаются, но теперь стратегически. Речь идет о попытке навязать американцам ложный выбор между экономическим коллапсом и амнистией. Именно такую риторику про гниющие урожаи и нехватку рабочих Вашингтон использует уже почти 40 лет. Еще в 1986 году та же песня звучала, когда президент Рейган подписал Immigration Reform and Control Act, обещая, что это будет однократная амнистия. Итог – миллионы новых нелегалов и полная дискредитация закона. Представители МАГА направили удар по самому сердцу этой манипуляции. Если у США есть 170 миллиардов долларов на депортации, если ICE получает расширенные полномочия и финансирование, то любая амнистия, даже прикрытая словами вроде «рационализация рабочей силы», это предательство электората Трампа. Америка справится без дешевого труда нелегалов. Япония, Польша, Венгрия доказывают это каждый день. А бизнес-лоббисты, продвигающие амнистию, всего лишь пытаются сэкономить на зарплатах, перекладывая издержки на плечи налогоплательщиков. Таким образом, хотя прямая амнистия официально снята с повестки, она трансформируется в компромиссные меры, что само по себе риск для сохранения единства МАГА. И до сих пор, пока бюджет с выделением до 175 миллиардов на ICE и пограничную безопасность не будет подкреплен ясными формулировками, попытки прикрыть амнистию под видом рабочих программ продолжают вызывать тревогу и решительное несогласие. Миграционная капитуляция и красный поворот Демпартии. Почему Мамдани и Басс – симптом системной угрозы? На фоне усилий ICE по зачистке общественных пространств от нелегальных мигрантов и возможных членов банд, мэр Лос-Анджелеса Карен Басс заняла откровенно конфронтационную позицию. После рейда ICE и Национальной гвардии в МакАртур-парк в районе, известном активностью MS-13 и других преступных структур, Басс обвинила федеральные власти в политическом спектакле и назвала операцию угрозой для всего Лос-Анджелеса. По ее словам, Лос-Анджелес должен оставаться пространством безопасным для всех, включая мигрантов без документов. Мага, медиа и правые комментаторы справедливо задали вопрос: для всех это включает членов транснациональных банд, таких как MS-13? Now you can spin it any way you like, but in my opinion, it's a political agenda of provoking fear and terror. Вы можете интерпретировать это как угодно, но, на мой взгляд, это политическая кампания, нацеленная на провоцирование страха и ужаса. Честно говоря, это возмутительно и антиамерикански видеть федеральные вооруженные машины в наших парках, когда в парках ничего не происходит. In our parks when nothing is going on in the parks. I do not believe that anyone was detained. Maybe they were. But then again, I don't think the goal is to detain. I think the goal is to spread fear. Я не уверена, что кого-либо задержали, может быть и задержали, но опять же, я не думаю, что цель была в задержаниях. Я думаю, что цель посеять страх. Я думаю, именно в этом суть. Это попытка запугать жителей Лос-Анджелеса, это послание всем иммигрантам, живущим в нашем городе, иммигрантов: оставайтесь дома, не ходите на работу, не водите детей в школу, потому что мы идем за вами. They shouldn't go to work. They shouldn't go to school. Because we're coming after you. Мы собрались здесь сегодня, потому что понимаем, нас используют, чтобы проверить, как далеко может зайти федеральное вмешательство в жизнь наших сообществ. Может ли федеральное правительство отобрать власть у штата, у местных органов? Сколько стерпят калифорнийцы, сколько стерпят жители Лос-Анджелеса, сколько стерпят из остальных 88 городов нашего округа? Мы не будем подчиняться и выгоним ICE из МакАртур-парк, других общественных мест Лос-Анджелеса, и мы здесь для того, чтобы сказать: мы не собираемся это терпеть. Хотя прямых доказательств покровительства преступникам не обнаружено, сама риторика мэра, подрывающая доверие к ICE, по сути, парализует борьбу с уличной преступностью. Именно такая идеологическая капитуляция делает демократических мэров удобными союзниками для криминальных сетей. Под прикрытием гуманизма они блокируют федеральные меры, защищающие законопослушных граждан, и дают свободу преступникам. Это не просто политическая ошибка, это сознательный отказ от суверенитета и порядка ради повестки
повестке социал-демпартии. Когда мэр Лос-Анджелеса Карен Басс заявляет, что она не является частью федеральной системы и отказывается подчиняться федеральным структурам, речь идет не просто об идеологической риторике, это прямой вызов самому понятию единой нации. Такая позиция не случайна. Басс опирается на леволиберальную коалицию, включая активистов, иммигрантские НКО и демпартийные группы влияния, считающие любую форму миграционного контроля проявлением системного угнетения. Ее электоральная база — это именно те, кто требует городов-убежищ, отказа от депортации и полного саботажа ICE. Поддержка таких групп позволяет Басс сохранять кресло, несмотря на катастрофические результаты ее политики. Лос-Анджелес утопает в палатках бездомных, в уличных смертях от передозировок и в хаосе нелегальной занятости. Но главное противоречие в другом. Что было бы, если бы структура под ее управлением, скажем, полиция или служба санитарной очистки, заявила, что она больше не подчиняется мэрии? Такой бунт внутри города она бы немедленно подавила, призвав к ответственности и увольнениям. Но когда сама мэр отказывается выполнять законы США и подчиняться федеральной юрисдикции, это почему-то преподносится как прогрессивная автономия. Но на самом деле это системное нарушение вертикали власти. Это пример того, как идеология вытесняет функциональность. Басс ведет город к разрушению, потому что разрушение — это часть стратегии. Чем хуже ситуация, тем больше поводов для вмешательства штата, перераспределения федеральных средств, расширения полномочий активистов и новой справедливости в кавычках. Это сознательный управленческий саботаж под видом заботы о свободе. Именно поэтому президент Трамп и команда МАГА должны не просто указывать на провалы Басс, а четко артикулировать: не может быть двух Америк. Либо Лос-Анджелес часть страны, либо он марионеточный анклав левых активистов, отказавшихся от закона, порядка и нации. В Нью-Йорке ситуация не лучше. Демократы выдвинули кандидатом в мэры Захрана Мамдами, политика, открыто высказывающего коммунистические взгляды и пообещавшего блокировать действия ICE на территории города. Это тот самый Мамдами, который в День независимости США опубликовал пост, где выразил стыд за американскую историю. Вице-президент Джей Ди Венс резко осудил такое поведение, назвав его примером неблагодарности и моральной деградации городской политики. Захран Кваме Мамдами получил гражданство США в 2018 году после натурализации. Родившись в Кампале, Уганда, в семье индийского происхождения, он переехал в США в возрасте 7 лет, и все это время он даже и не пытался получить гражданство США, хотя мог. И, видимо, только его желание пойти в большую политику заявляет о стыде за американскую историю в посте в День независимости, в котором он отметил негативные аспекты нации. Но почему это вызывает опасения? Во-первых, человек, родившийся и воспитанный в Уганде, с опытом жизни в южноафриканской системе и мусульманском культурном окружении, открыто выступает против ценностей, которые веками формировали Америку. Стыдясь истории США, от геноцида коренных народов до рабства и сегрегации, возникает справедливый вопрос: а не стыдно ли ему тогда за историю родной Уганды? Страна пережила режим Иди Амина 1971-1979 год, когда десятки тысяч убиты, угнетены и изгнаны, и последующий период гражданских конфликтов и нарушений прав человека. Почему он не испытывает стыда за это? И этому человеку социал-демократическая партия пытается доверить пост мэра Нью-Йорка. Человек, который публично отрекается от американских идеалов и проявляет неприязнь к традиционной символике, например, посылая оскорбительный жест статуи Колумба, вызывая сомнения в способности представлять всех граждан. А если стыд за США — это часть его платформы, а не шаг к конструктивному примирению, как можно доверить ему управление городом, основанному на наших ценностях? Несмотря на то, что Захран Мамдами изображает из себя народного социалиста, его кампания — это вовсе не восстание бедных. По данным The Week и Wall Street Journal, он получил поддержку почти 20 тысяч мелких доноров со средним взносом $78. Но именно Grassroots Image маскирует куда более влиятельную машину. Мамдами избран при поддержке радикальной Working Families Party, а его ключевые союзники Берни Сандерс и Оказио-Кортес, фигуры, давно обвиняемые в продвижении социалистической повестки в Демпартии. Mr. Madawi,
of White River Junction, Vermont. Господин Мамдами из White River Junction, штат Вермонт, давно стал частью местного сообщества. Он завел много друзей, наладил связи, использовал свой голос, чтобы выступать за мир, справедливость и достоинство, как для палестинцев, так и для израильтян. Так голосуйте же за него. Но самое показательное — это так называемые мамдани-миллионеры, представители бизнес-элиты, включая владельца элитного ресторана Балхазар, Кита Макнелли и финансиста Германа, жертвующие на кампанию человека, который открыто выступает против капитализма и плюется в сторону американской истории. Иронично? Скорее, стратегично. Мамдами — это проект глобалистского левого альянса, где богатые элиты финансируют радикалов, чтобы те разрушили старую Америку и расчистили место для нового режима, без границ, без истории, без суверенитета. Так что, когда в День независимости он поднимает средний палец в сторону Колумба, это не жест отчаяния маргинала, это хорошо спланированный месседж кандидата с миллионами за спиной. Возникает явный конфликт культур. Человек, критикующий страну, которая дала ему гражданство, рискует утратить доверие большинства избирателей, особенно тех, кто ценит патриотизм, историю и символику. Мамдани может быть талантливым и привлекать молодежь, но вопрос остается: может ли человек, который не гордится своей страной и ее историей, быть эффективным и объединяющим мэром? И тут дело не только в высказываниях. Мамдами оказался в центре скандала, связанного с элитным образованием и предполагаемыми нарушениями при поступлении. Вместо мэра, защищающего интересы горожан, Нью-Йорку предлагают радикала, презирающего страну, в которой он живет. Оба случая, и Бас, и Мамдами, демонстрируют тревожную тенденцию. Крупные демократические города становятся центрами леворадикального управления, где защита нелегалов и преступников важнее законопослушных граждан. Это не сбой, это стратегия. Уничтожение границ, подрыв айс, переписывание истории страны — все это элементы одной и той же повестки. Мага-движение должно ясно понимать: борьба за суверенитет — это уже не только вопрос границы с Мексикой, это вопрос выживания здравого смысла внутри наших городов. Мы заканчиваем этот выпуск, но борьба продолжается. Сегодня нам пытаются продать старую амнистию под новым названием, разрушать города под видом прогресса и переписать саму идею Америки. Но пока мы с вами держим информационную линию, у них это не получится. Мы видим, слышим и говорим вслух то, что другие боятся даже подумать. Особая благодарность Марку Перельману и Виктору Панас. Ваша помощь — это акт доверия. Это ваша личная инвестиция в правду, в сопротивление, в независимый голос, который не подчиняется ни партиям, ни корпорациям. Благодаря таким людям, как Марк и Виктор, мы продолжаем выходить в эфир каждый день, несмотря ни на что. Ведь это энергия и мотивация продолжать двигаться вперед и бороться. Спасибо. Вы часть этой борьбы. И если нас станет хотя бы на одного такого, как вы, больше, система лжи даст трещину. Поддержите и вы наш проект. Станьте частью команды, которая не отступает. Мы здесь, мы с вами, мы Two Cats.